Друзья, всем привет! Поход на Таежную речку в поисках хариуса. Вышел на такой ручей, водопад. Очень красиво. Оделся сегодня тепло. Несмотря вот на солнце, вроде кажется, думаю, что время конец июня, теплая пора, но нет. На улице 4 градуса тепла всего, поэтому я вот так одет тепло. Прошел где-то километра 2, курточку снял и сейчас, наверное, не знаю, эту рубаху буду снимать или нет, потому что комаров прилично летает, съедят без рубахи. Пойду, наверное, в ней. И надо переодеть кепку. Иду сегодня в забродных сапогах, броднях. Есть местами высокая трава, утром был дождь, сыро, но больше из-за того, что на речке можно ходить, с берега на берег переходить. В коротких сапогах некомфортно. Думаю, уровень воды позволит. Вода падает. Так что, я думаю, есть смысл ходить в броднях. Походим, поищем хариуса. Не знаю, конечно, что меня ждет по рыбалке. Ну, рыбалка — это всегда дело водяное. Никогда не знаю, что тебя ждет. Можешь наловить, а можешь и поклевки не видеть. Но проверять ходить надо в любом случае. То есть иду целенаправленно в конкретное место. В том году я там был, ловил хариуса под завалами. И в этот поход именно туда хочу дойти, поставить там лагерь. Взял с собой палатку, спальник. Иду на ночь точно, на 2 не знаю еще. Если рыбу найду и будет ловиться, то, может быть, останусь еще на ночь. Если совсем будет пусто, то, скорее всего, что уйду обратно. Ну, посмотрим, видно будет. Загадывать вот так вот в лесу, в тайге, ничего я никогда не загадываю. Примерно маршрут построил, а там уже как обстоятельства складываются. Может быть, в грозу попал ливень, может быть, еще какие-то погодные условия. То есть все немножко на ходу бывает меняется. Поэтому, когда ходишь один, это огромный плюс. Ты сам себе хозяин, сам что-то вот, ну, то есть ни под кого подстраиваться не надо. Я думаю, объяснять не стоит. Спускаюсь уже вдоль ручья и ухожу в правую сторону. На небе тучки ходят, такие дождевые, но погода такая, то дождик есть, то нету. Пошли уже сосновые бора и такие вот места с горки в горку, с горки в горку. Ну, хорошо, идти не жарко, в принципе, нормально. Даже в такой вот теплой рубашке иду. Нормально, более-менее. Без нее, конечно, совсем комары съедят. И так их вон летает. Ну, это, конечно, не так много. Бывает намного больше комаров. Да и комары — это как бы вообще мелочи. Вот если будет вылет мошки, вот это будет жестко. Там никакая мазь, ничего не помогает. Разгрызут всего. Шею, уши, потом все это опухнет, будет все чесаться.
Вот за этим завалом я в прошлом году хариуса ловил. Рыба тут была. Хорошая яма, как раз течение, яма, завал. И после завала там тоже яма идет такая. То есть глубина присутствует. Речка сама по себе не глубокая, мелкая. Первым делом пробую на тенкару. Речка небольшая, поэтому хариуса надо искать ямки, завалы, коряжник. То есть на открытых участках, в таких речках рыбы нету. Ей надо прятаться от хищников, от птиц, от зверей различных. Взял еще спиннинг с собой, с вертушками, но изначально вообще хочу пробовать на тенкару. Спиннинг уже так взял, может быть, где-то немножко покидаю, посмотрю. Хочу упор сделать именно на эту снасть. Мне она что-то в последнее время больше нравится. Хотя рыбы я на нее нормально пока еще толком не ловил. Но думаю, еще все впереди. Есть. Вот еще прыгнул. И вот здесь вот в струе между деревьями тоже всплеск был покрупнее. Точно хариус был. Но тут не знаю даже как ловить. Очень много веток. Поэтому приятно ловить хариуса на таких речках. Есть еще один. Вот этот покрупнее. Хороший хариус. Этот уже покрупнее хариусок. Замена мушки. Поймал 2 штучки. В принципе, такой средний хариус для этой речки. Один еще сорвался. Вот такой же, наверное, был. Сейчас что-то другое поменяю. Попробуем. На сухую мушку пробовал. Изначально не хотел клевать. Поставил нимфу и сразу 2 попалось. О, ниже вот там еще прыгнул. Так, понял. Там вообще на мили где-то. Видно его хорошо. Идет за мухой. Вижу его, поднимается за мушкой. Хватает, но вот попал. Есть. Самый большой среди этих. Вот тут еще есть. Видно, они плавают вот сюда вот под коряжник, заплывают.
И потом обратно спускаются. Видимо, корм несет. Поменял, кстати, муху. Вот на такую. Сейчас покажу. И на нее сразу же поклевка. До этого нимфу тут кидал. Не было поклевок. Вот такая вот мушка. Не знаю, видно, не видно ее. Черненькая. Нормальный хариус, такой средний. Вот черная мушечка. Можно сказать, работает тут. Все, начинаю замерзать. Надо одеваться. Руки немножко мерзнут. Прохладно. Я думаю, ночью может быть около 0 и будет. Может быть даже приморозит. Как раз сегодня ночью такую погоду обещали. Поймал я 5 хариусов. Таких средних. В принципе, неплохой хариус для этой речки. Килограммовых таких здесь вряд ли есть. Может, где-то и стоят, конечно, но я сомневаюсь. Вон прыгнул. Еще выше. За корягой за той. То есть хариус есть. Очень много гальяна. Ух ты, вот это хариус, ребята, поднялся. Ё-моё. Грамм 500-600. Вот он стоит прямо здесь. Вот это да, здоровяк. Сейчас его поймаем. Елки-палки. Вот это, я понимаю, хариус. Вот такая мушка. Нимфа, ручейник. С первого заброса взял. Вываживать такую рыбу, конечно, снасть очень деликатная, очень такая, гнется в дугу, не знаешь, как его подвести, но этого того стоит. Спиннинг даже в руки не хочется брать после такой снасти, просто отлично. А вот стоишь в очках, все дно просматривается, а рыбу вот вообще не видно.
Все брюки отсырили под броднями. Целый день сегодня в них проходил. Время 19 часов 50 минут. Солнце заходит за елки туда. На улице, честно скажу, прохладно. Ну что-то шевелишься, вот тут дрова рубишь, да, делаешь. Так вроде как бы и нормально в рубашке в такой. Рубашка теплая. Поэтому более-менее. А если стоять на одном месте рыбачить, то уже все, холодно. Может быть и мороз ударит, небо все выяснило. Как раз где-то обещали. Так что, ну, это в принципе нормальное явление у нас в это время года. Бывают в июле заморозки даже. То есть это вполне ничего такого в этом нету сверхъестественного. Уха сегодня будет с луком. Взял луковицу. Почистил всех хорюсов. Кому-то может показаться, да, тебе столько рыбы. Но я сейчас сварю за 2 раза. Зато будет очень крутая уха, такая наваристая. А если ночью будет мороз, то она замерзнет. И это будет вообще просто фантастика. Вдвойне вкуснее. И оставлю на завтра уху и рыбу. Чтобы завтра ничего не готовить. Скорее всего, что останусь, может быть, завтра еще на день здесь. Переночую. Палатку я уже поставил. И хочу сходить туда еще по речке вверх. Есть у меня там еще 2 места. Одно здесь не так далеко. Может быть, полкилометра. В том году там тоже как ямка такая была. И скопление хариуса было там. Ну и крупных не ловил, но такие средние хорюски. Грамм 200, не больше. В принципе, нормальный хариус. И там еще выше можно сходить. То есть места еще есть. Эту рыбу сегодня съем, завтра на обед. А что завтра поймаю, увезу домой. Давно я такой жирной ухи не ел из хариуса. У крупного почистил желудок, печень отделил. Желудок весь забит этим ручейником. Полностью весь в жиру, все облеплено внутренности. Просто вот он очень жирный хариус. Можно было бы, конечно, на рожне сделать, на углях, но неохота, если честно, возиться. Время почти 10 часов вечера. Все, ложусь отдыхать. Спальник уже там.
Зонтик для камеры. Обязательно с собой ношу сигнал охотника. В этом году взял патроны шумящие. Вот такие вот они. Просто звуковые. Обязательно, потому что вчера шел, следы медвежьи есть. Встречаются. Одел шапку. На улице ветерок, прохладно. Все вещи собрал, позавтракал. Выдвигаемся вверх по реке. Решил спиннинг я с собой все-таки не брать. Буду упираться на тенкеру, не хочется его тащить. Будем ловить на нее. Мне что-то больше нравится, если честно. Ну, в таких вот условиях, на таких таежных речках. Утром был дождик небольшой, пока завтракал. Тут где-то тучка налетела. Сейчас вроде... Ну, тучи ходят такие вот, они облака более-менее без дождя и где-то потемнее, то есть находит и дождик есть, поэтому зонтик для камеры обязательно надо брать. Так, навигатор взял, точки у меня отмечены. В том году я ходил, где хариус клевал, где он был, поэтому идем чисто вот на те места. Вот такой вот попал, небольшой. Взял не сразу. Есть. Небольшие хорюски вот такие клюют. Живи. В том году здесь вообще нормально было. Здесь кусты были. И хариус стоял тоже так же в этой струе. Корм несет, и он прямо вот за этой струей там и стоит, кормится. Он сам ему в рот залетает, поэтому... Ну и так, сейчас тоже, в принципе, струя есть, но немножко поменялась. И хариус какой-то мелкий. В том году здесь покрупнее хариусы попадали, нормальные были. Вон, хариус уже прыгнул. Все, дошел до места. Дальше уже не пойду. Вот тут рыба точно есть. Яма глубокая. Сразу течение плюс завал. Супер место. Есть. Вот это хариус, ребята. Отличный, просто огромный.
Эх. Оборвал мушку. Оборвал подлесок. Сам, конечно, виноват, упустил. Не надо было торопить события. Тихонечко погулял бы и вывел бы его на косу. Хариус крупный был, конечно. Мне кажется, даже крупнее, чем вчерашний. 4-я по счету мушка уже под замену. Хариус есть, я его вижу. Вот там вот под елкой стоит. 2 штуки. Ну, средний такой хариус. Но клевать не хочет. Я уже 3 нимфы сменил. Просто стоит прямо над ним, проплывает. Без разницы ему. Вот опять всплеск. Прям сюда кидаю ведь. О, пытался атаковать сверху. Оп, оп, еще один был. Вижу, поднимается за мушкой. Но не крупный. Вот эти елки-палки. Есть. Сменил, наверное, 5-ю или 6-ю муху. И только после этого он взял. Сейчас покажу, на какую мушку попал. С первого же заброса. Возвращаюсь в лагерь, больше не поклевки. Спустился чуть-чуть пониже и попробовал тут вот за деревом. Яма хорошая, может быть, ну больше метра точно. Но покидал, наверное, минут 10-15 постоял. Мушки не менял, попробовал эту вот, на которую последний хариус попал. И сейчас все, ухожу в лес, срезаю носки, потому что вперед я шел все по реке. Обратно, конечно, много очень пустого места. И как бы, ну, что по реке идти. Сейчас буду срезать повороты. Здесь напрямую вот буквально метров 20, а там петлю такую надо делать. Пришел уже в лагерь. Осталась уха и еще большой хариус. Я его не съел. 3-й раз уже ем уху. Утром сегодня ел на завтрак. Хочется пить. Вот как раз холодная уха. То, что надо. Доем хариуса. Заварю кисель. Чай неохота. Прогулялся вниз, примерно километр, точно я ушел. Толку никакого, мелочевка есть, плавает, но хариус совсем там, ну, четвертной там, ну вообще мелюзга, короче. Так, поклевывает, иногда похватывает нимфу, но как бы интереса большого нету.
Вот ниже я уже не вижу смысла идти. Время 8 часов вечера. Речка, конечно, интересная. В плане красивые места, природа. Но по рыбе здесь скудно. Вот, скорее всего, что это рыбалка вот такая вот. Один раз сходил сюда и по большому счету делать здесь больше нечего. Может быть осенью, но смысла я большого не вижу, конечно. Хариус не крупный, поэтому так выбраться ради природы, просто отдохнуть иногда вот. Друзья, ну вот такая вышла рыбалка. Время 9 часов вечера. Принял решение идти все-таки домой. Уже собрал все вещи, вот рюкзак готов, упаковал. Когда на обратном пути шел, еще на яме попробовал на спиннинг, покидал вертушку, результат нулевой, даже выхода ни одного не видел. Поэтому вот такое посещение этой речки, такая рыбалка. Ладно, сходил, проверил. Так что вот так вот. Все, всем пока, до новых встреч на канале. Всем удачи, берегите себя и всем здоровья, самое главное. После себя полный порядок, чистота, никаких бантиков, фантиков, бумажек, пакетов салофанов и прочего. Только костровище, ну, обедки от хариуса, соответственно, но это все птицы склюют. Так что полная чистота. Все, выхожу домой, появились немножко комарики. Пока погода позволяет,